Зимку ми з голови до п'ят закутані в теплий одяг, шуби та пальця, шапки та рукавички. На поталу вітрам та морозом лишається тільки обличчя. І чи не найбільше потерпають від цього наші губи, обвітрюються, пересихають, тріскаються. По своєму строєнню губи відрізняються від другої кожи. Тут дуже багато нервних окончань. губи снабжене, дуже великою сіткою кровоносних кровіносних Тут дуже тонкий тонок И э, здесь нет сальных желез, которые вырабатывают кожное сало и защищают тем самым э, нашу кожу от климатических изменений. Поэтому за губами нужен особенный уход. И если женщины, независимо от возраста, чаще интуитивно догадываются про этот маленький секрет и так-сяк дбают про свои губы... Да, так, обязательно. Кому, как говорится, позволяет кожа, чтобы принимать косметику, пользоваться зимой надо, защищать надо. Да, конечно, обязательно. Либо бальзам, либо крем, либо блеск, что-нибудь обязательно нужно. Не обязательно, это должна быть яркая помада, это гигиеническая, защитная. Да, да, крем обязательно должен быть на лице и на, та, на губах. То человеки традиционную проблему игноруют. Нет, я не пользуюсь. Не хочу травить организм лишней химией. Вот и все, только из-за этого. Не, не пользуюсь. Теперь буду знать, что надо пользоваться. Учту ваш совет, воспользуюсь в дальнейшем. Тоже занотовывайте нашу пораду. Это очень полезно. Перед выходом на улицу за Полчаса нужно обязательно наносить питательный, на зимний период нужно питательный, более жирный бальзам какой-нибудь или крем. Также можно пользоваться гигиенической помадой, если мужчины не любят, чтобы этот блеск был какой-то на губах, можно пользоваться бальзамами или кремами. Они впітуються но э, при цьому э, увлажняють кожу губ. Губи одна з найпривабливіших і найчуттєвіших частин тіла, тож не забувайте про обов'язковий щоденний догляд за ними.